Вы на канале Веселые картинки. Всем привет! У нас сегодня вечерняя покатушка, которая переходит в ночную. Как это правильно сформулировать-то, господи? С сожжением костра, с проводами, короче, с закрытием теплого сезона. Вот. Еду я на Усолку, там точка сбора на тех двух мостах. Вот. Кто не знает, там автомобильный и пешеходный. Теперь там два моста. Вот. Еду я туда собираться, еду я возле парковой АЗС. Такая элитарная парковая АЗС. Вот. Почему я таким странным путем еду? Ну, во-первых, это самый короткий путь на Усолку. А во-вторых, здесь проложили этот самый тротуар, по которому я сейчас поеду. Вот, почему так трясется все подряд? Потому что я снимаю на телефон. Я не стал брать с собой камеру, потому что ночью она вообще ничего не снимает. Телефон хоть что-то снимет. Вот и тот самый тротуар, по которому я еду. Свеженький тротуар, но он такой качкообразный. Вот я приехал на мосты. Вот он, один автомобильный мост. Вон пешеходный мост. И вон там вот у нас точка сбора. Там, где машины стоят, только сверху. А вон Усолка и закат Усолки. На Усолке. Вот. Еду я сегодня на Немцы. Потому что покатушка ночная, покатушка грунтовая. А я еще не настолько любитель экстрима, чтобы ехать на Легераде. Все-таки он совсем не для этого предназначен. Тем более он и не электрифицирован, в отличие от немца. А на немце куча лампочек, плюс динамка. Вот, ждем остальных. Я, как обычно, первый приехал. Собрались мы и поехали. Искать приключения. Подножка. Да, и один велик остался. Это мой. Камеру заезжаешь. Даже светом поморгали. Вот, собственно, только выехали, а уже сумерки начались. Незаметно спустилась ночь. То есть уже, в принципе, откровенно стемнело. Вон поле, только этот небо светится и все. А тут у нас фонарики. Больше ничего не светится. Хотя нет, соврал. Еще вон с той стороны Усольская лыжная база светится. Но там хороший фонарик, там электричество есть. А тут нету. Приехали к первому месту стоянки. Оп. Сейчас все фонарики повыключаю, темно станет. О, я же сказал, темно станет. А для камеры-то темно. А едет как машина. Ага, они вдвоем на этом. Оп. Вдвоем как машина. Кажется, машина едет. Да где ж? А по факту-то это не машина совсем. А я вижу чуть-чуть фары это гуляют. Чуть-чуть. Совсем не машина. А вот чуть дальше было вообще как машина. Вот и мы. Только фары и видно. Постояли, поболтали чуть-чуть. Теперь дальше катим. Там еще навстречу нам товарищ выехал. Немножко не по той дороге уехал. Вот мы его тоже навстречу поехали. Прямо-то. Все-таки в ночных покатушках свой прикол есть. Вот вроде дорога езженная, переезженная. А едешь как в первый раз.
потому что не видно ничего вообще по бокам. Кроме того, как фарами светишь, больше ничего не видно. Поэтому красота такая. Ночная осенняя красота. Ух ты! Это была веточка. Вот веточки тоже, кстати, не видно. Вообще красиво, конечно. Очень красиво. Очередная остановка. Совещаемся, что дальше делать. То ли ждать товарища, который к нам еще не приехал, то ли ехать. Вот, мы тут к Иртышу приехали. Вон тут уже обрыв. Вот он, обрыв. Там дальше речка, которую не видно, естественно. Тут кроме кустов-то вообще ничего не видно. Ну, короче, тут Иртыш. Вот. Здесь вот наши ребята. Вот эти двое товарищей звезды ловят на телефон. Там где-то, вот там где-то созвездие в темноте. И есть программы, которые их показывают. Вот. Много света, это хорошо. Короче, поехали дальше. А дальше у нас тут дорога в лес уходит опять. О, так я вообще без света еду, только на голове свет. Что-то я его не включил. О, и тут тоже опять ураган, ветки поломал с деревьями. О, включил фонарик. Так-то поинтереснее ехать. Вот, проехали лес насквозь и дальше едем. Нет, все-таки как ни крути, в ночных покатушках свой этот прикол есть. Ехали. Вот тут у нас будет костерчик. Вон наши ребята все разговаривают. Сейчас дрова будем собирать. И костер прощальный. Прощай, теплый сезон называется. Темно, откровенно темно уже. Там вот, кстати, вот там вот за обрывом, там речка. Вот. Тут у нас лес. Такое хорошее место. Дорога единственная автомобильная. Вот она. Вот она одна, единственная. И то неизвестно, новая она или старая. Лес. Красота. Да, 900 тенге. Ну что, дрова-то ищем? Ищем. О, фонарик. Красота. Да нет, вот эти надо. Они сырые что-то были. Костер разожгли. Набрали тут веток. Конечно, там свежий лес ломали, бешеный. Он не свежий, он заваленный. Я еще издалека собираюсь, и потом смотрю, там реально лес валят. 3 мужика лес валят. Я такая, вот все, я пошла назад, мы с дровами уже. Зэки такие. Лесоповал. Рубят лес, мужики. Лампа. О, да, тут лампа. И фонарик на голове. Я кому-то спасибо сказал. Такой. Сулхана у щегла добрал, отдал. Где ты туда? Только не поворачивайся. Вон сбоку этот управление фонариком. О, вот так лучше видно. У нас почему-то у всех такие фонарики. И у меня тоже, кстати. Красота. Эй! Начался путь домой.
Включил оба фонарика на максимальную яркость. И полетели мы в сторону дома. Прикольно так. Вообще прям красиво. Ой, листик попал. Пока мы тут стоим, чинимся, нас тут догнали мотоциклисты. И тоже сломались. Жесть. А у нас, у Андрея, подседельный штырь сломался. Пополам. Фу-фу-фу, приехали тут навоняли, понимаешь ли. Тебе худеть надо, что ли, Андрюх? Это уже какое седло, парня? Да это другое. Вообще-то 2 всего было. 2 велика, 2 седла. Его бы ломались? Ну да, мы же тогда То есть на желпаке Это ездили. не вот тут. случайность. Нет, там вот этот болтик был на том алюминиевый, он треснул. Ну Этот вот. регулируемый, который. А тут сам подседельный штырь пополам. Для кого-то поломка, для кого-то там Да-да-да. А кто это тут к нам едет? Фарами светит. А едут, это мигает, короче. Я думаю, о, наконец-то нашел. Приезжай, какой-то парнишка с собакой играет. А, Ильнур вернулся. А там Асылхан. Я сразу велосипедистов видал, туда поехали. Я потом еду, и Лена звонит. Оп, оп. Уже круг тут сделали, понимаешь ли. Седло сломалось. А? Подсидел, сломался. А? Чё? Сидел у того, на новогодней елке. Снова? Снова? Тоже не ново, да? Снова? Ты с тобой подсидел запасной возить? Добрые товарищи. Почти добрались до мостика, до выезда с Усолки. Дорога такая, раскатанная автомобилями в хлам. Еще местами и грязно. Но мы-то ладно, мы-то поверху едем. Вот. А кто-то из наших уже умудрился заехать в грязь. Вон она грязь, слева от нас. Чего вы в самую грязь-то заехали? Не везет, говорит, нам. Не знаю, нам везет. Мы по суху едем. А воды и правда больше, чем обычно. Уровень побольше стал. Вот он уровень воды. Ну тут не скажешь так, что ее больше не больше, но и правда больше на самом деле. А вот и Усолка. Мост. Можно сказать, что мы приехали в цивилизацию. Ну и скорее всего наша покатушка здесь и завершится.
она, цивилизация. Свет, фонарики, красота. Ой, вообще красота. Все, наша велопокатушка завершилась. Всем в разные стороны. Все, давай, счастливо. Мне вообще туда, направо. Счастливо.